Вы можете многое брать из этого мира, но наполните лишь ладони. А если будете отдавать, то наполните и сердце. Если вы будете искать огонь в других, вы сами никогда не будете гореть. Если ваше счастье зависит от денег, вы никогда не будете счастливы. Будьте довольны имеющимся. Наслаждайтесь тем, что есть. Когда вы поймете, что нет ничего, чего бы у вас не было, весь мир будет принадлежать вам. Вы никогда не сможете изменить направление ветра, но в вашей власти изменить направление паруса. Если вы будете измерять свой успех мерой чужих похвал и порицаний, ваша тревога будет бесконечной. Если в вашей душе злость, вами управляют. Если пустота, вы свободны. За пустоту нельзя зацепиться. Пустота — это прощение. Вы всегда можете возвыситься над оскорбившими вас людьми, простив их. Кувшин делают из глины, но пользуются пустотой в кувшине. Дом состоит из стен, но пользуются пустотой в доме. Польза бытия в пустоте. Позвольте себе быть пустым, чтобы наполниться. Если хотите получить все, отпустите все. Пустота — это свобода. Только через нее приходит наполнение. А свобода — это отпускать все иллюзии. Свобода — это не торопиться. Тот, кто слишком торопится, тот ничего не достигнет. И тот, кто постоянно заставляет себя, тоже ничего не достигнет. Достигает тот, кто любит. Тот, кто считает себя правым во всем, не может стать лучше. А тот, кто жалеет себя, не может совершенствоваться. Вы будете встречать много хитрых людей, но их будет легко читать. Те, кто умеют льстить и красиво говорить, они недобры внутри. Будут и добрые люди, но они зачастую не красноречивы. Будут встречаться и знающие. Они спокойны и ничего не доказывают. Будут и те, кто доказывают. Они не знают. Вам нужно постигать постоянство. В этом сила. Не зная постоянства, вы будете суетиться, создавая неудачи. Осознание постоянства ведет к пониманию сути вещей, а понимание ведет к способности быть справедливым. Остерегайтесь жадности и расточительства. Чем роскошнее у правителя дворец, тем беднее живет его народ. Лучший правитель — тот, существование которого не замечают. Несколько хуже те правители, к которым народ привязан. Еще хуже те правители, которых народ боится, а хуже всех — те правители, которых народ презирает. Народ является основой для правителей, а низкое — основанием для высокого. Поэтому правители, которые сами себя возвышают и рассматривают себя как основу, прочного положения не имеют, ибо они не рассматривают народ как свою основу. Это ложный путь. Чтобы вести людей за собой, нужно идти за ними. Но какой бы путь вы ни выбрали, он начнется с одного шага. Преодоление трудного начинается с легкого, а осуществление великого начинается с малого, ибо в мире трудное образуется из легкого, а великое — из малого. Все мы при своем рождении нежны и слабы, а при наступлении смерти человек тверд и крепок. Все существа и растения при появлении на свет нежные и слабые, а при гибели — сухие и гнилые. Твердое и крепкое — это то, что погибает, а нежное и слабое — это то, что начинает жить. Поэтому в бурю крепкое дерево ломается, а слабый и молодой бамбук лишь гнется на ветру. Сильное и могущественное не имеют того преимущества, какое имеют нежное и слабое. Вы должны прийти к этой мудрости через бесконечный мир знаний, оставив лишь нужное. Ибо умный каждый день пополняет свои знания, а мудрый каждый день отсекает все лишнее. Мудрый позволяет вещам случаться. Он свободен от тревог и переживаний, потому что принимает решения о событиях по мере их наступления. Он не стоит у них на пути
и позволяет пути совершаться в своем естественном течении. Мудрый смотрит не на поверхность, а вглубь. Он ищет плоды, а не цветы. Он свободен от своих страхов. Он остается в реальности и отпускает все мирские иллюзии. Если вы находитесь в депрессии, значит, вы живете прошлым. Если вы встревожены, значит, вы живете будущим. Если вы в состоянии мира, значит, вы живете настоящим. По воле удачи вам может некоторое время вести, но по воле любви и добра вам будет вести всю жизнь. Всегда помните, без любви вы мертвы. Уберите любовь с любого человеческого деяния, и вы будете несчастны. Любая обязанность без любви сделает вас раздражительным. Ответственность без любви сделает вас бесцеремонным. Справедливость без любви сделает вас жестоким. Правда без любви сделает вас критиканом. Воспитание без любви сделает вас двуличным. Ум без любви сделает вас хитрым. Приветливость без любви сделает вас лицемером. Компетентность без любви сделает вас неуступчивым. Власть без любви сделает вас насильником. Честь без любви сделает вас высокомерным. Богатство без любви сделает вас жадным. Вера без любви сделает вас фанатиком. Познавший человечество умом не обделен. Познавший сам себя умней вдвойне. Кто победил другого, тот силен. Кто победил себя, 100 крат сильней. Лао Цзы.